нужно уважать природу. Не раскидывать бутылки, разный мусор. Она для всех нужна, природа. Вот там белки живут, ежики. Нельзя их бить. Потому что деревья плачут, и цветочки, и листочки, и квиточки могут плакать. Долго плакать, всегда. Нужно защищать природу и не ловить бабочек, потому что бабочки очень красивые. Надо защищать природу от злых людей, чтобы наша планета не была грязной. Не рвати квіти, потому что все хотят жить. Если люди не будут криминализаться красными муравьями, тогда они не будут их кусать. Но когда по мне ползут все животные, я их просто сдуваю. Потому что надо природу беречь. От плохих людей. Они убивают зверей. Загрязняют воздух, палят лес. Злые люди мусорят. Если там кто-то мусорит, можно сказать: выкинь это, пожалуйста, мусорное ведро. Природу нельзя убивать, ее нужно ценить. Не разбрасывать ничего, не выбалить и очищать воду от грязного воздуха. И чтоб хищники не съели людей.